Приехали на рыбалочку. Давай, сама не бросай. Давай мне. Давай мне. Ты как не подходи, видишь, уже жарко становится. Тогда нужно снять. Чего? Сейчас комары начнут кусать, не надо тебе. Отломай. А руки мне тоже комары кусают. А, руки же кусают тебе. Когда ты будешь рядом с костром стоять, тебя ни один комар не укусит. А потому что они боятся Моя огня. прутина мощная. А, ты снимаешь? Привет. Конечно, исторический момент. Вот так стоять. Антонина Петровна, большой передаю привет. Стараюсь разжечь костер Света, а ты как? перед вашей семьей, вот так скажу. Ну, я не знаю. Вот. У нас очень огромный А костер. ты говори, помахай ручкой, скажи, подписывайтесь на наш канал. Как ты обычно Да, говоришь. подписывайтесь на наш канал. Мы находимся на Никольской плотине, село Поселки. Ну, передавай. Подписывайтесь на наш канал. Село Поселки. Все поселки. Вот, умница. Молодец. А давай А потом. ты дату говори, как обычно. Ты сюда говоришь. 21 июня. 2020 год. Его потушим. Мы только Зачем же тушить? пускай горит. Зала пригодится. Клюет у меня или нет, интересно. Я тебе не советую даже его.